Человек, родившийся где-то, это его родина. Я жил в очень прекрасном городе с прекрасным народом, и всех я люблю, уважаю. И они по сегодняшний день вам отвечают тем же. Для меня нет разницы, поверьте мне. Я не националист, ничего, я всех люблю. Потому что они ко мне хорошо относятся. Я раньше пел на всех языках. Вы знаете, в Баку на свадьбах присутствовали все нации за столом. И нам приходилось сложнее. Надо было выучить песни для всех гостей, да, на всех языках. И приходилось вот так петь на всех языках, чтобы удовлетворить всех.